Как показывает история, Отечество не забывает тех, кто искренне ему служит, отдавая всего себя без остатка, отстаивая государственные интересы в любых сферах деятельности. Благодарные потомки всегда почитают таких людей, приводят их в пример, слагают о них легенды, воздвигают памятники и гордятся. Мы с вами являемся современниками величайших политических, военных, научных и культурных деятелей нашего времени. Мы можем у них учиться, с ними сотрудничать, перенимать опыт и помогать им. Наш народ снова встал на пути мирового агрессора, заявляющего о своей исключительности и мечтающего о мировом господстве. Несмотря на то, что последние 100 лет нас изрядно потрепали, под корень вырезали дворянство, правящий класс, рода, которые веками стояли на службе государству, героев, меценатов, ученых, политиков, дипломатов, деятелей культуры. А те, кто не был уничтожен, к сожалению, предали наш многонациональный народ, бежали за границу. До и после 1917 года вывезли туда все богатства, оставив нас один на один с мировым злом. Не дав нам оправиться после Второй мировой войны, англосаксы нанесли очередной удар в 1991 году, взрастив предателей, еще раз ограбили и опять поставили нашу страну на грань уничтожения. И, казалось бы, нас уже не должно было бы быть, но мы еще живы. Сформировались новые лидеры, новые герои, новые меценаты и труженики, которые подняли знамя Отечества и подхватили эстафетную палочку наших великих предков. Наша задача теперь укреплять наши семьи и рода, которые будут веками служить Отечеству, оберегая и защищая наши земли, государство, народ и природные богатства от посягательств извне. Готовить будущие поколения к тому, чтобы быть самодостаточными, суверенными, сильными во всех отношениях. Они должны будут достойно отстаивать национальные интересы на международной арене, в конкурентной среде с вековыми династиями англосаксов, теми, кто веками мечтает о нашем стратегическом поражении. Мы прямо сейчас создаем новую страницу в летописи нашей Родины. В борьбе за свободу и независимость уже рождаются новые герои и легенды, которые будут вдохновлять наших сторонников, соратников, современников и будущие поколения. Все, кто видит в этом великую возможность для себя лично, вставайте рядом. У нас с вами самая сильная в мире идеология. Идеология патриотизма, идеология Отечества. Это то, что дает нам невероятную силу, пробуждает героизм, делает нас бессмертными и непобедимыми. И вот что мы сегодня, друзья, наблюдаем, и свидетелями и участниками каких процессов мы с вами вольно или невольно, осознанно или неосознанно являемся. Давайте посмотрим. Россия, как известно, находится в сложном периоде своей истории. Это всем понятно, все ясно в этом смысле. После развала СССР наши геополитические недоброжелатели, безусловно, поставили перед собой цель доразвалить то, что еще осталось от исторической России, то есть доразвалить ее ядро, собственно Россию, Российскую Федерацию, и подчинить все, что останется, своим геополитическим интересам. Уверенно говорю об этом, как бывший директор ФСБ, как бывший секретарь Совета Безопасности, а потом и президент и верховный главнокомандующий. Сегодня Россия не просто активно участвует в формировании нового, более справедливого, многополярного мира с равными правами и возможностями для всех стран и цивилизаций. Мы не только являемся одним из лидеров этого объективного исторического процесса, но скажу больше. И это всем известно. За наше будущее, за принципы справедливого мироустройства, за свободу стран и народов Россия сражается на поле боя. Также, друзья, у нас есть безоговорочные союзники. Наши соратники,
единомышленники по борьбе, по национально-освободительной борьбе. Это Северная Корея. И с самого начала специальной военной операции уважаемый товарищ председатель государственных дел Ким Чен Ын дал указание, чтобы мы, ни на кого не оглядываясь, неизменно и мощно поддерживали и оказывали помощь российской армии, российскому народу в их священной войне. 조선민주주의인민공화국은 미국과 서방이 강권과 전횡을 끝장내고 새로운 국제 질서를 수립하기 위한 정의의 싸움에 영약돌쳐 나선 러시아 군대와 인민이 푸틴 대통령 동지의 현명한 용도 밑에 반드시 승리를 이룩하리라는 데 대해서 믿어 의심치 않으며 승리일 그날까지 언제나 러시아 동지들과 함께 있을 것이라는 것을 확언하는 바입니다. И мы ни в коем случае не сомневаемся в том, что под мудрым руководством уважаемого президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина российская армия и народ непременно добьется великой победы в своей священной борьбе по защите суверенных прав и интересов безопасности своего государства. А также мы еще раз заверяем, что до победного дня мы всегда будем твердо стоять рядом с нашими российскими товарищами. В связке с нашими единомышленниками, странами БРИКС, теми, кто разделяет наши традиционные духовные нравственные ценности, мы будем идти вперед. И мы обязательно победим, потому что на нашей стороне правда. А правда это, друзья, то, что невозможно скрыть, то, что всегда выйдет наружу. И поэтому, друзья, мы готовимся к тому, что наши реформы национально-освободительного движения будут... Наша битва за суверенитет, за справедливость носит без всякого преувеличения национально-освободительный характер. Решающая роль в этой праведной борьбе принадлежит именно нашим гражданам, нашей сплоченности, преданности родной стране, ответственности за ее судьбу. В Конституции укреплена ключевая принципиальная норма. Именно народ России является носителем суверенитета и единственным источником власти. И сегодня наша страна действительно поднимается, друзья, и готовится к величайшему сражению всех времен и народов, к национально-освободительной битве международного масштаба, мирового масштаба. Мы сегодня идем с вами рука об руку с самыми великими полководцами нашего времени, друзья. Давайте будем достойны этого времени и этой истории и оставим память для наших будущих поколений, чтобы они могли нами гордиться, могли приводить нас в пример, могли воспользоваться нашими завоеваниями и идти дальше. Правда заключается в том, что чем сильнее будет Россия, чем сплоченнее будет наше общество, тем эффективнее мы сможем отстаивать как наши собственные национальные интересы, так и интересы тех народов, которые стали жертвой западной неоколониальной политики. Сегодня у нас готовится 4 ноября. Приглашаю всех поучаствовать в этом процессе, друзья. Остался один день до 4 ноября. Кто еще не принял решение, принимайте, приезжайте в Москву, давайте встретимся, пообщаемся, вставайте рядом, будем служить нашему Отечеству вместе, будем отстаивать национальные интересы, будем добиваться суверенитета и восстановления наших исторических территорий. Будем вместе создавать контент, писать книги, вести сайты, развивать социальные сети, развивать средства массовой информации, развивать культурную деятельность, друзья. Это очень важно сегодня, потому что сегодня только от нас зависит, по какому пути пойдет наша страна. Давайте, присоединяйтесь, друзья. Будем вместе работать над тем, чтобы суверенитет нашего народа был безусловным. Огромное спасибо, друзья, тем, кто поддерживает. Сейчас нам еще не хватает немножко средств для того, чтобы оплатить бензин для нашей победы, примерно 5000 доехать до Москвы. Ну и операторов, видеокамеры, видеосъемку
для того, чтобы наш контент был намного качественней. Огромное спасибо, друзья, всем, кто поддерживает. Можете переводить средства на номер карты, которая привязана к номеру телефона нашей редакции. Это и карта Сбербанк, и карта Тинькофф. И также можете поддерживать нас через фонд патриотического просвещения граждан «Возрождение». Как по QR-коду, так и через сайт можно оформить и регулярные пожертвования, и единоразовые платежи. Заходите, разбирайтесь. Очень рады. Благодарю лично каждого. Жму руку. Всего вам доброго. До свидания.